на канале Кис-Кис, и сегодня у меня маленькая пушистенькая моя крысочка. Ее зовут Риша. Она, в общем, очень у меня вреднющая. Вот такая милая. Она, вот я ее сегодня завела. Печенька, да? Вот подписывайтесь на ее канал тоже. Спасибо, Печенька называется. Ищите там. Ну, можно искать по видео. В общем-то, да, можете искать по видео. Ну, в общем-то, короче, я хочу спать, короче. Ну вот. Я Ришу, просто тупо Р-И-Ш-А. Ну, в общем-то, я завела ее сегодня. И, ну, сначала я пошла до Печеньки к ней в гости, потому что она вчера себе завела крысу, а я только сегодня. Ну вот, и я пошла до нее сначала. Ну, у меня был аквариум, потому что у меня были и крысы, и мыши, и хомяки всякие, и собака, и кошка, и еще одна кошка была, и два еще хомяка было. В общем, у меня много животных было. Ну и вот, и... Ну, я дала этот аквариум ненадолго. Ну, потому что у нее клетка в гараже, ну, ей надо ее забрать. Но она же одна не пойдет до гаража далеко, в общем-то, идти. Ключа у нее тем более нет. Поэтому, ну, мы завтра поедем за клеткой. Завтра. Что-то мы поедем за клеткой. Завтра мы поедем за клеткой в гараж. Ну, в гараж ее папы. Или в гараж ее деда. Посмотрим там, будем искать клетку. Ну, она вернет мне обратно, получается, аквариум. Ну, мне все равно будет в клетке она жить. Потому что в клетке, ну, мне кажется, удобно как-то в клетке. Ну, аквариум, конечно, тоже удобнее. Аквариум даже удобнее, чем в клетке. Ну, я даже как-то не знаю. Просто хочу, чтобы у меня жила моя крысочка в клеточке. Клетка у нее синяя, я как-нибудь ее потом покажу вам. Или даже сейчас покажу. Какая там клетка. Не знаю, было видно ее или нет, я все равно потом видео не смотрю. Получилось, не получилось. В общем, у Печеньки крыску зовут Микки. Не знаю, что к чему она так придумала, но просто его зовут Микки. У нее мальчик, у меня девочка Ришечка. Че? Тут у меня гости, а я снимаю видео. Риша очень пугливая, она все. Ставьте лайки, кому нравятся крыски, животные, кто их не боится. Ставьте просто так видео на лайки. Я не боюсь. Лайк, точнее, на видео. Лайки на видео. В общем-то, ну, так как я дала Печеньке этот аквариум, то, ну, она дала мне корм. Что корм? Потому что я думала, что эта крыса 150 рублей стоит, ну, а она, оказывается, 100 рублей стоит. Не крыса, а крысочка. Так, в общем-то, сейчас я отправлю ее домой. Ну, мою крысочку. Моя крысочка будет жить в домике. В этой фигне она карабкалась. Пойдем. Пошли. Пойдем домой, пойдем, да. Давай, я Ришечку поставила. Вот такой, в принципе, у нее домик. Да, там, в принципе, все, ну, не очень много всего. Такая клетка, ну, вообще тут, по сути, 3 этажа, но я пока первая ставила, пока она масенькая. Пока Ришка маленькая. И всего лишь 100 месяц. Вот тут есть дверцы, и тут есть тоже дверь. Телефон упал. Тут есть дверцы. Вот так надо. Потому что если вот так открывать, то вот так только открывается.
Если вот это поднимать, то открывается полностью. Ну ладно. Заткнись. Почему-то у меня есть еще окошко, вы ее видели? Блин, в предыдущих видео. Риш, прости меня, пожалуйста, за то, что так шумлю. У меня Ришечка боится, моя хорошая. Я как-нибудь, ну, завтра, думаю, пойду ей брать. Как там? Меловый камень. В общем-то, вот сейчас я с бомбинки пришла к своей. Ну, это она, правда, не моя, а это кошка моей сестры. Кошка моей сестры, кошка моей сестры. Я люблю. Кто тебе разрешал брать печенье? На. Тебе никто не разрешал брать печенье. Телефон. В общем, вот такое. Такое у меня. Это все, в общем-то, мои животные. Ну, животные, которые у меня есть дома. У меня раньше был хомяк. Ну, блин, как там они? Сирийский. У меня раньше было 2 сирийских хомяка. Ну, сначала был один. Это было мое самое первое животное. Хомяк сирийский. Ее звали Милка. Это была девочка, ее звали Милка. И, ну, у Милки был свой этот братик, типа. Да, братик. Ну, он, правда, не это. Ну, не сирийский хомяк, а не помню, какой хомяк, или это даже был не хомяк. Ну, в общем, какой-то там хомяк был, тоже у него какая-то порода. Багира, успокойся. Ой, господи, она какая-то сумасшедшая. Ну, бомбусечко. Что она делает? Вас даже кошка любит. В общем, ну, Милка ее звали. И, короче, она с Патриком, ну, хомяка моей сестры звали Патрик. И они вечно, ну, дрались, и, короче, разок они подрались, и все. Ну, и потом, короче, мы поехали к бабушке, а потом куда-то мы ушли, и все, и ходим, и все, наших хомяков нету. Ну, они были в клетке, такой же дохлые. Очень жалко. Обидно. Это сейчас, ну, крыса, которая у меня сейчас, это, ну, порода Дамбо. Да? Дамбо? Ну вот. И тут у меня девочка одна дома, она какая-то, ну, дурочка, что так. Ну вот, у меня раньше была собака, такса. И, ну, заткнись. У меня была раньше собака такса. Его звали Тасечка. Тасик. В общем, я его очень любила. Это было мое, ну, самое любимое животное раньше. Но это и сейчас мое самое любимое животное. И вообще видно ли нет? Я вам что-то буду показывать, как я вот эту дурочку роняю. В общем-то, смотрите, какая она немного отбитая. Бомбис. Это сдача. Сейчас тебе будет сдать. Нет, ну я... Я ее щекотаю, она будет щекотать, она какая-то немного отбитая. Да. У нее вот на руке пальцев нет. Уйди. Ну все, успокойся. Не лезь ко мне, когда я снимаю видео. Дай 5. Не хочу. В общем-то, ну, у меня раньше тоже крыска была, тоже у нее порода Дамбо была. Ну, в общем, у меня была, ну, одна сначала, ну, 2 крыски. Сначала мы завели одну. Мы завели девочку сначала, или мальчика, не помню, по-моему, мальчика. Да, мы завели сначала мальчика. А потом, ну,
я захотела себе... Ну, сначала моя сестра завела себе крысу, мальчика. Это вот девочка-дурочка мявкает. Нет, я не Олень. знаю, это ваша собака, блин. Ну, не У меня собака. нету собаки. У А, меня кошка Багира говорит не мяу, а мау. То же самое, что... Нет. Она и говорит, мама. Она и не говорит. Да ты просто не умеешь фантазировать. В общем, она Такой, меня бесит. бля-бля. Ну, в общем-то...